Самые лучшие натуральные средства от кашля в осенне-зимний период – сок из груши, айвы и корня колокольчика. Он очищает от мокроты, облегчает простуду, кашель и воспаление в горле. Отличное профилактическое средство против бронхита, боли в горле, тонзиллита и астмы. Также облегчает боль в желудке. В упаковке 30 пакетиков по 20 грамм. Здесь жидкий чай с приятным сладковатым вкусом. Можно и детям, и взрослым. Принимаем по одному стику в день.